Послал есть во всю землю святых ангелов, и коему ждет человек при ставе хранителя, исполняющий оба повеления владыки своего. Святые ангели всегда готовы суть помогать и нам, Богу угодно поющим. Аллилуйя! Ходатайствуй, святый ангеле, да возмогу познати, что есть воля Божия благая и угодная и совершенная, и сердце мое направи, еже со усердием творить ее. Тебе же, Хранителя моего, да не пристану восхвалять и
сицевыми гласы. Радуйся, воспламеняй сердце мое любовью к Богу Создателю моему. Радуйся, возбуждая имя на всякий день же и час, приносите ему молитвы, прошения и благодарения. Радуйся, я Божий стражем, верным страхом Господним, душевный мой дом ограждай. Радуйся, все помышление мое к распятому за грехи мира Спасителю устремляй. Радуйся, страдания Его и крестную смерть память мою вперед. Господи, простися от грехов мя поучай. Радуйся, благодатного свыше осенения Святого Духа, просите мя наставляй. Радуйся, яко на кроткие точию и смиренные сердце в милости не презирать Ему, утешителю уверяй. Радуйся, мыслимо, вездесущие Божии, всюду окружая имя. Радуйся, всеведение Его, умным очистим моим представляй. Радуйся, милосердием Его, кающимся грешником сердце мое утешай. Судием Его, кожесточенным и нераскаянным, душу мою устрашай. Радуйся, ангеле Господне, неусыпаем и хранителю мой. Силу божественной благодати спроси ми, хранитель мой ангеле, во еже неуклонно и непреткновенно ходите ми спасительным путем Христовых заповедей, сердцем же и усты непрестанно славите все святое имя Бога нашего и пейте Ему Аллилуйя. Покровитель мой, яко же светлую зарю, просвещающую души мои о темноту и разгоняющий мрак сердечного неведения моего, сего ради с умилением припадая молютися, да и вся моя чувство и потемненные страстьми очистится. Во еже не блуждать ими во тьме греховней, причудную же светлость твою воспеваю сице. Радуйся, звездой невечернего света, от крестьяного божества, воссиявшая именем и озаряющая. Радуйся, пресветлая, луче помраченная, грехми сердечная, миочиса осиявающая. Радуйся, яко чишися, направить имя на истинный путь во тьме беззаконий заблуждающего. Радуйся, яко предлагаешь ими заповеди Господня, аки зерцало для сия жизни моей. Радуйся, яко поставляешь ими закон Божий, аки светильник ногам моим и свет сезем моим. Радуйся, яко словец Евангелия Христова, сладость послушать и поучающий мя. Радуйся, яко учению Божие
божественно Учителя моего и Господа, несомненно веровать и побуждаешь имя. Радуйся, яко в повиновении и уставом святые церкви укрепляешь имя. Радуйся, яко правилам и преданиям святых апостолов и отец покоряйтесь и наставляешь имя. Радуйся, яко во исповедании святые и православные веры утверждаешь имя. Радуйся, яко за сие исповедание и на смерть готовым и быть и убеждаешь имя. Радуйся, яко еретиком и отступником истинной церкви сообщайтесь и возбраняешь имя. Радуйся, ангелы Господи, неусыпаемый хранителю мой. Буря житейского моря сокрушает духовный мой корабль волнами мирских попечений, и миру Боге души моей омятеться. И где обрящи тихое пристанище спасение, токмо на тебя по Бозе возлагаю надежду, хранителю мой ангеле, яко премудрого тебя кормчаго, в мысленных бурях смущающих мя стяжа, благодарственнее убопою Богу моему. Аллилуйя! Тебя, божественный ангеле, крепкого моего блюстителя, злобные души поднебесни, не смеют приближитесь к Твоей пречистей светлости, и душегубительные ми пакости деяти, сего ради смиренно молю тебя, не отступи от меня за невоздержание мое, но присно от лукавого техловления и козней соблюдай мя, со умилением глаголюща. Радуйся крепким кровом крил твоих, осеняй мя и покрывай. Радуйся, окрест меня с пламенным мечем присно ополчаяйся. Его князь тьмы по граням и посоствуй. Радуйся лукавых его служителей, побеждать ими помогай. Радуйся отгоняй от меня души подобные демоны, аки хищные птицы. Радуйся, вразумляя меня, бесовские козни познать, и аки лукавые лисицы. Радуйся, зверообразные тех на ум и сердце мое нападение укрепай. Радуйся, порождение и гордость, и ненависть, и сердце моего исторгай. Радуйся, зависть и злопомнение от мыслей моих прогоняй. Радуйся, воображение злых помыслов крестным знамением себе отграждать и побуждай мя. Радуйся, наспеда и Василиска небоязненно наступать и укрепляй мя. Радуйся, имея непобедимое оружие против всех врагов моих. Радуйся, ангелы Господи, неусыпаемый хранителю мой. Богатечней лучезарной звезде,
путеводивший дверей волхвы на поклонение родшемуся в Вифлееме Спасителю мира, дерзаю уподобить тебя, благий мой хранителю, неотлучным бо и светоносным твоим, мис пребыванием указующими правый путь, ведущий в горний Вифлеем небесное царствие, да там ослики архангел и ангел, сподоблюся воспевати привечному царю славы. Аллилуйя! Содержимо мрачную и темным облаком страстей покрываема, святый хранителю души моя, не огорчися, не остави меня, но подражай долготерпению Спасителя моего, пожди еще, возбуждая мя к покаянию. Донде же очи самая излиют источники слез, намытие душевные нечистоты моя, о сем смиренно молю тебя и глаголю. Радуйся, яко вино приносишь и Богу, мне грешные молитвы своей, я оканила пред ним благовонное. Радуйся, яко Христо ходатайствуешь и пред Создателем моим, спасися мне. Радуйся, яко праведный гнев Его, вижу меня мя своим предстательством отвращающий. Радуйся, яко просящий все милосердного Господа подать прощение злых моих деяний. Радуйся, яко милостивляешь Его благость, да не погубит я судьбе законы моими. Радуйся, яко непрестанно молишься искупителю моему, да дарует мне время ко исправлению. Радуйся, яко возбуждаешь имя в покаянии, припроводитеся ни живота моего. Радуйся, яко внушаешь ими желание, да вымыкаешься пред Господи во всех моих прегрешениях. Радуйся, яко вразумляешь ими на всякое время мысленно себе испытывать и во грехах моих исповедоваться. Радуйся, яко влагаешь в сердце мое сокрушение и испорзание прогнева преблагого Бога моего. Радуйся, яко побуждаешь имя оплакивать и окаянное и скверное житие мое. Радуйся, светоносный и неумолкающий ходатай спасения моего. Радуйся, ангелы Господни, неусыпаемый хранителю мой. Проповедую велегласно присное Твое, хранителю мой ангеле, о мне грешнем попечение, в скорби к бою напасти, я же всем многомятежнем мире. Смущает мир души моей я, являющимися скорой утешитель, вразумляя мя яко вся сия, не спосылаются от премудрого Создателя, аки врачество противодушевных недугов моих, и поучая благодеющему сице, небесному врачу, воспевати аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
при грешении свет благодатного утешения, и сердце мое исполняется веселье и радости, егда непрестанными Твоими, святый ангеле, наставление возбуждаем дерзаю, яко мытарь вопите к щедрому Богу, да милостив будет и простит ми прегрешение моя, но не примолчи, убо наставниче мой, вразумляя и укрепляя мя зовуща ти. Радуйся, помогай мне, благиярим спасительного терпения с любовью носите. Радуйся в бедах и заключениях, упованием на Господа Бога укрепляя имя. Радуйся скорби и болезни божественной, преодолевать имя получая. Радуйся всякую печаль и уныние от сердца моего отгоняя. Радуйся против врага светочайнее, уловите меня хотяще, братися, побуждая имя. Радуйся славе всем апостола, яко все хотящие благочестно жить, и ко ними будут веровать и убеждая имя. Радуйся образ терпения и злострадания, приятели, пророки и апостолы внушая. Радуйся на век мученик и исповедник за Христа до излияния крови своей, я подвязавшихся во утешение и показуя. Радуйся страдания самого Спасителя и Господа, выну умным очи все мои представляя. Радуйся надежде будущего воздаяния, сердце мое услаждая. Радуйся все радостным ожиданием, вечный благ душу мою оживляя. Радуйся благи и пресны мой утешителю. Радуйся, ангеле Господень, неусыпаемый хранителю мой. Хотя и всем человеком спастися, премилосердный Создатель мой, послать ангела своего, яко верными стражей песту на добро во всем житии моем, да всюду с помоществующими святыми Твоими вдохновени, защищающими противу козней дьявола и предуготовляющими отделы благими в нити с мудрыми девами в небесный чертог с богокрасною песнею. Аллилуйя! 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 Новою показует благость Господь и Владыка мой, на мне непотребнем и паче всегрешнейшем рабе своем, презирая болютое моя и тяжкое, не погубил мя есть со беззакониями моими, даже до настоящего дня и часа, но долготерпя на мне, милости мне, ожидает моего обращения и сердечного покаяния, верую, благий хранителю мой, яко твоим пресным пред Богом за мя ходатайством доселе храним есть, тем же любовью к тебе подвязаем и взываю. Радуйся, яко обуревающийся мя море жития сего от конечного потопления соблюдаешь.
всякое зрова беззаконие моих рукою Твоей о помощи мя исхищаешь. Радуйся я по грехом не сон души вредные мои, я леность и отрицаешь. Радуйся я голум мой омраченный небрежением светом Твоим присутствием озаряешь. Радуйся я ко хладное и мало не угаши сердце мое молитвами воспламенять ими помораешь. Радуйся я ко на славословие Божие приснумя восставляешь. Радуйся я ко настояешь и глас мой песнопением ими же достойно и праведно исполните Творца всячески. Радуйся, яко получаешь имя прославлять и Господа моего не уст и точию, но и сердце. Радуйся, яко по исполнению пресвятые воли его возбуждаешь имя. Радуйся, яко самоотвержению и отречению моей злые воли преобразить имя чишися. Радуйся, яко голубину простоту и общу кротость стяжать ими преискренне желаешь. Радуйся, яко лынеже младенческому незлобию и старческому доброрассуждению даровайтесь ими ходатайствуешь. Радуйся, ангели Господь! Пришелец есть на земле сей, житие мое суетно и маловременно есть, а же окаянный смерти безвестно его ум, никогда же приемлю, не помышляю о страшнем судище, в нем же имам праведному суди предстати, и дать ответ о всяком деле же и слове, тем же молю тебя, души моей, охранителю, возбуди мя скоро от сна греховного, да не постигнет мя час смерти неисправлена, и да сподоблюсь и спросите от всемилостивого Бога беззаконием моим прощение и во гласе радования воспеть ему аллилуйя. Представитесь от жития сего, ты, благий хранителю мой, провидя грозные муки, духовом злобы и нераскаянным грешником, уготованные и меня ожидающие, покрымя твоего милосердия крылами, якоже орел птенцы своя, и внегда исчезать от меня духу моему, да узрю тебя близ меня предстояща, и лютые враги отгоняюща. О сем бо с умилением молютися, вещая сице. Радуйся, умня мочи всем моим, горький и страшный час смертный представляй. Радуйся, яко неизбежен в кубеже, и безвестен час твой приснуми напоминай. Радуйся, на кижды день, як и уже на последний жития моего взирать имя получай. Радуйся, на всякое время, ко исходу во имя мир мя предугодовляй. Радуйся, душевное умиление и сердечное сокрушение во мне рождай. Радуйся, выну желаем и напомни прикрепить.
И безбедно доведи мя до врат небесного царствия, и где же лицы ангельсти и радость не сретают, возгрецающих. Аллилуйя! Сотворил миссии святый хранитель мой во всем житии моем, прияв бы душу мою от купели святаго крещения, хранил миссии во младенчестве, учил и вразумлял миссии во отрочестве, соблюдал миссии от поползновения ко грехам в возрасте юношесте, наставлял Иси пришедшим мя в мужество, охранял Иси на всех путях моих даже до старости, обличая и утешая, всюду помогая и направляя на путь спасения, сего ради благодарствие вопию ти. Радуйся, яко никогда же лишаешь имя Твоей помощи и заступления. Радуйся, яко снова стающими, подвязающих о благодарении Господа, укрепляющего силы моя. Радуйся, яко наше такое, каждый день молитвою освящать имя получаешь. Яко воспрещающими без молитвы все благому промыслить и любезноверно собою, что начинать. Радуйся, яко само надеяние и сердце моего истребить и чишися. Радуйся, яко значайшее имя Господа Иисуса Христа, усты непрестанно произносите Его, уме держать имя побуждаешь. Радуйся, яко во всякое время нужное точи и полезное вещать языком и внушаешь. Радуйся, яко празднословие благоглаголами, я паче же по чувствам я удержаваешь. Радуйся, яко я души и пьющими, и на что творящим приснус пребываешь. Радуйся, яко воздержание в пищи и пяти, и приобучить имя печешися.
грехов спящими хранишь, и врага хотящий искусить, и мя сонными мечтами отгоняешь. Радуйся, яко воспещаешь, и мя от любострастного стремления, и по очию моей целомудренность предлагаешь. Радуйся, ангеле Господь, пришеды Иисусе мой преблаги, с умилением молютися Твоим милосердием, моих злых премножество и безмерие, преклоняемый на сие божественными мольбами Твоего невещественного служителя, Его же ми приставил еси из младенства, яко человеколюбец хранителя, да достоин явлюся в нити, в чертог славы Твоей, и со духи праведных воспети. Аллилуйя! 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 Стена тверда, пресно являющимися святые ангели, против ухищрений злобных врагов моих, ищущих вечные погибели моей, и расслабляющих душу мою леностью и самозабвением, молю обо тебя, хранителю мой, да твоим ходатайством сподоблюся при исходе души моей из телесе, причастник бытий, пречистого тела и святейшие крови моего Спасителя, якодо укрепився сею нетленную пищею и животворным питьем, бестрепетно приду во ин мир, воспевая тя моего благодетеля. Радуйся, яко дадати есть власть и сила отражать и демонское знамя на поле. Сердце мое, Ти, приносимое, святый хранитель мой,
Вем, яко недовольна есть к изъявлению моего сердечного благодарения за вся благая, я же ми сотворил иси, и не престаешь и творить, и даже до сего дней и часа. Но я сем молютися, общего ми с тобою Создателя умилостиви, да на страшном суде своем, шуя части избавит семя, и сподобится всеми святыми воспевать ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Светильник мой, угаси елей же благих дел, воеже возжищи несми, и где обрящуся с окаянный сном греховным отягченный, и когда постигнет мя внезапу полунощь, час кончины моя, но да не услышу яс, яко же юродивые девы, грозного гласа жениха не вемтя. Помози ми, неусыпаемый хранитель мой, наполните сосуды души моей елеем благих дел, пати же милосердия и смирения. Ныне же прими от меня сие пение. Радуйся единого Господа, имейте в разуме признами внушай. Радуйся заповедью любви к Нему, преблагому в сердце моем обновляй. Всем умом и всем помышлением я побуждаю. Радуйся и ближним искреннею, любовь мою благоугодно быть и непрестанно мне напоминаю. Радуйся, любите их не словом или языком, но делом и истиною мя получай. Заступать и обидимых не наставляй. Радуйся от имени своих уделять и бедным и неимущим сердце мое преклоняй. Радуйся и душу мою по заповеди Спасителя положите за други свои готовыми быть и возбуждать. Брата моего. Радуйся, не попущай, не осуждать, и поплотнувшегося на грех ближнего моего. Радуйся, воспрещай, имейте веру оглагольником для грета моего. Радуйся, ангеле Господь, всемогущего Господа, святый покровителю мой, еже храните меня на всех путях моих, да не о камень коего соблазна приткнется нога моя, донде же меня представишь и Христу Богу спасенно, ему же не молчно вся сила небесная, взываю, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
сие, быстродвижный уме бесплотный слугу Господень, яко не гнушающийся греховные мои осмрадности, и не престаеши приносите о мне непотребнем святые молитвы своя по святейшему престолу трипостасного Бога, еже не погибнуть ими вовеки, но Царствие Небесное наследовати, благоволи обо прияти от душевных сокровищ моих, приносимые ти песнопение. Радуйся, яко воспоминанием грядущего грозного суда Божия греховыми отребаешь. Радуйся, яко душу мою, аки невесту посреди нее прекрасного жениха Христа приглашаешь, возбуждаешь имя. Радуйся, яко присну желаешь и достойно мясо творить и брачного чертога. Яко выйду лучище для возжигать и светильник души моей, я да с мудрыми делами душами праведных мину вонь. Радуйся, яко греховные одежды мои, я совлачитеся побуждаешь имя. Радуйся, яко в ризу непорочности и чистоты облечься мне способствуешь имя. Радуйся, яко ходатайствуешь, да на страшном суде престоле одесную, ибо стать исподоблюся. Радуйся, яко умоляешь и благоукровие Божие, на веку избранных своих сокрещения. Радуйся, яко подвязаешь и на молитву ко Господу и сожителей твоих небесных, да вселить меня с ними во царствии своем. Радуйся, лавры и бодрый мстителю мой. Радуйся, теплые мне грешни в молитве ничей и благи предстателю. Радуйся, по Господи Бозе и Пресвяти Богородице, крепкое мое упование. Радуйся, ангелы Господь. Игда имам от земли восстати на суд, покажи тогда милосердие Твое нам негрешнем, предстани близ мене тих и радостен, надеждою спасения отъемля страх мой, да вселених райских сподоблюся вкупно с Тобою, во веки веков воспевати привечному Царю славы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благодарственное сие молебное пение, игда имам от земли восстати на суд, покажи тогда милосердие Твое на мне грешне, предстани близ мене тих и радостен, надеждою спасения отъемля страх мой, до вселениях райских сподоблюся, вкупе с Тобою во веки веков, воспевайте привечному Царю славы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя,
ангеле святый, посланный с небесе, Твое же храните мя и руководите во всей жизни моей, припадаю, молютися, сам настави и вразуми мя, начинающего от усердной любви, и усердие возглашати, песнины я тих хвалы. Радуйся, ангеле Божий, предстателя моя, пресвятая Троицы. Радуйся, царя царствующий, бесплатный воине. Радуйся, Господа, господствующих небесный слуга. Радуйся, умных и невещественных слуг и госожителю. Радуйся, Творя пресновая владыки своего. Радуйся, приемы от Бога повеления, и восхраните душу мою. Радуйся, никогда же отлучаясь имени грешного. Радуйся, вынос прибывая имени достойного. Радуйся, соблюдая имя на всех путях моих. Радуйся, сохраняя имя от всякого зла. Радуйся, от благодати мир руководителю на пути жития моего. Радуйся, благий мой наставниче. Радуйся, ангелы Господь.